Это, конечно, сильно мне удалось разбить камень и догадаться теперь по поводу того, э, как получалось, что вот эти организмы, оказывается, во-первых, окрепление, да, во-вторых, откуда у нас вот эти области, да, откуда у нас окремление, соответственно, вот этот. Ну и вот это осадочный слой. Заметим, вот эта глина, она легко вымывается. Вот. Значит, с этой стороны есть еще кусочек глины. Распределение, вот видите, кусочек глины. Распределение, соответственно, камушков, это говорит ой, о прибое.